Привет, ребят. Кстати, поздоровайся. Ты же Red Star Time Show. Со мной Red Star Time Show. Это моя подружка. Всем привет. Всем привет. С вами Happy Fate тоже. И я прошу вас об одном маленьком условии, которое я всего лишь прошу. Бесить. Итак, у меня есть одно условие. Есть канал, который вот так называется. Сейчас вобью его. Вы сейчас увидите, как он называется. Red... У тебя все слив пишется, да? Нет. Так. Вот, типа Red Star Time Show. Red Star. Он так устал, придя в школу, что он ни одной вообще написать не может. Канал. Вот. В общем, вот он, этот канал. Пожалуйста, подпишитесь на него, я прошу. Это просто самое лучшее видео, о которых можно мечтать. Тут много чего сказать. Болтовня. В общем, всюду лайки. Это, кстати, самый лучший видео. А как ты вот так делаешь? Это я обрабатываю так. Как ты обрабатываешь? Ну, через одно приложение. Ну какое? Скажи, плиз. Я не помню. Не помню. В общем, вот это вся маленькая проблема. Спасибо, пока.